people will watch a film like The Secret or read the book and think, oh, well then I can attract all this money and I'll be happy. Вы знаете, многие люди, которые смотрят фильм «Секрет» и читают книгу, думают, ну что, вот как только я вот эти все деньги притяну вокруг, да, я сразу стану счастливым. Or this car, or this house. Или вот эту машину притяну, или этот дом, и все. And you can attract those things using these principles. Вы знаете, вы можете привлечь все эти вещи, используя эти способы. But that does not ensure happiness. Но дело в том, что все это не гарантирует счастье. And I know this from personal experience, and I've seen it over and over. Я знаю это на личном опыте, и я много раз наблюдала это в своей жизни. And again, that's not to say that you won't have those things as a part of your life. Но я это говорю не потому, что я как бы хочу дать вам сигнал, нет, вот этого в вашей жизни не будет, нет. But happiness comes from being who you really are. Но настоящее счастье приходит тогда, когда ты становишься самим собой. From sharing yourself fully with the world. Когда ты делишься вот этим самим собой, своим «я» с окружающим тебя миром. And attracting abundance and prosperity and all of that is a side effect of doing that. А вот притяжение богатства, притяжение успеха, притяжение изобилия, все это просто побочный эффект вот этого первого. So obviously, I'm going to be teaching you about the law of attraction. Конечно, сегодня я буду говорить о законе притяжения. I do approach it a little differently than a lot of people do. Я подхожу к этому закону несколько по-другому, чем большинство других людей. Because I try to base everything I teach about it in science. Потому что я стараюсь всегда вот все то, о чем я говорю, основывать на научных данных. There are many teachers who will just have you take a leap of faith. Дело в том, что многие учителя предложат вам просто поверить, вот просто такой, вы знаете, совершить прыжок в веру. And just say, hey, it works, really, try it. И скажут вам, послушайте, это действительно работает, попробуйте. And for some people, that's fine, that works just fine. И для некоторых людей действительно это вот правильно, именно такой подход. But there are a lot of people, myself included, that wouldn't work for me. Но, вы знаете, есть много людей, и я вхожу в их число, для которых вот такой подход, просто поверьте, не подействует. As much as I wanted to believe that I could create my reality in all of this, И хотя мне очень хотелось поверить в то, что я могу создать свою собственную реальность и так далее и тому подобное, I needed more than that. мне нужно было больше, чем просто вера. So I'm going to share with you my journey to my understanding of the law of Поэтому attraction. сегодня я расскажу вам о своем путешествии, о своей дороге вот, к закону притяжения. And even more important than understanding how the law of attraction works И даже более важно, чем просто понять, как же работает закон притяжения, is understanding this principle of resistance. Понять принцип сопротивления. Resistance is what is keeping things away from you that you want. Сопротивление – это именно то, что удерживает вас от получения всего того, чего вы хотите. As you'll learn, it's real energy that acts like a force field. Вы узнаете, что на самом деле это энергия, которая как щит закрывает вас. And in essence, these are your limiting beliefs, the beliefs that say it can't be done. И фактически это те ограничивающие вас представления, которые нашептывают вам, нет, ну вот этого нельзя достичь, это нельзя сделать. And passion really is the key to making this work very, very easily. Но вот мечта, увлечение – это именно то, что дает возможность совершить этот путь с легкостью. When you think about your ultimate dream, Вот когда вы думаете о своей самой большой мечте, and it's something bigger than you've ever thought of before, и если эта мечта очень большая, раньше вы никогда о таком не думали, what generally happens is you start hearing this voice in your head. то вот обычно, когда вы вот думаете о такой действительно большой серьезной мечте, что происходит? У вас в голове начинают звучать голоса, And it's telling you why you can't do it. которые рассказывают вам, почему вы не можете этого достичь. Now, obviously, that's going to show up if you've never done something before.
Конечно, такие голоса могут звучать, если вы этого никогда раньше не делали. You don't have any evidence that it can be done. Дело в том, что доказательств того, что это можно сделать, ведь у вас нет. At least not in your own experience. Во всяком случае, в вашей жизни так не происходило. So the voice says, well, you can't do it. Итак, звучат эти голоса, ты не можешь это сделать. And yet, you can look out in the world and see that other people are doing Но it. тем не менее, вы можете посмотреть вокруг себя и увидеть, что другие-то это делают. So it's a really big distinction to understand that, oh, this is just my belief. И поэтому очень важно понять это различие, что это просто я так думаю. And so what if I were to change it? А что будет, если я постараюсь изменить вот это такое свое представление? So we're going to learn about how to quiet down those noisy little И I мы сегодня can'ts. научимся с вами, как закрыть рот этим тихим голосочком. And so then once we kind of learn all that theory and science and fun stuff, И сегодня также мы с вами узнаем теорию и научные факты. Ну и, в общем-то, постараемся еще и порадоваться при этом. we're going to talk about specific techniques that you can do to Мы begin to create this поговорим life. о специфических техниках, способах, которые мы можем использовать для того, чтобы создать для себя ту жизнь, которую хотим. Okay, so let's talk just a little bit about how I got here and what happened. This isn't because I love to hear this story over and over. Итак, сейчас мы немножко поговорим с вами о том, как же вот я дошел до жизни такой. Вот был там, а теперь оказался здесь. И поверьте, что я сейчас рассказываю вам эту историю не потому, что я так люблю слушать сам себя столько раз об одном и том же. But because of the process I went through and the thoughts that I had, Потому что вот тот процесс, через который я прошел, вот те мысли, которые меня тогда обуревали, are what I suspect just about anybody would go through when they want to make a major change. такие же самые, вот как у людей, которые проходят тем же путем. So I grew up believing all my life as a child that I wanted to be on the radio. Я рос, и все свое детство я искренне считал, что хочу работать только на радио. My father was in broadcasting. I thought that was the easiest job I could imagine. Мой отец работал в сфере радиовещания. Я считал, что работать на радио – это самая легкая работа, которую только можно себе представить. All I had to do was talk in a microphone all day and hide from people. Все, что нужно делать, сидишь себе тихонечко, целый день говоришь в микрофон, нигде никаких людей нет, ты от них прячешься. It's really key to understand that I was not a people person. Вы знаете, я рассказываю вам это, чтобы вы поняли, что я не общительный человек. And the thought of doing something like this, forget it. И сама мысль о том, чтобы вот так стоять на сцене, вот перед таким количеством людей, да кошмар какой-то, все, забыли и вообще. So radio seemed perfect. Me in a room and a microphone. Итак, поэтому работа на радио казалась для меня просто вот тем, чем надо. Я, комнатка и микрофон. So I spent all my life as a child reading things and practicing being an announcer. И поэтому все свое детство я читал, я готовился, я тренировался, вот как стать диктором, как работать. And then finally in college I got my first radio job. И вот когда я поступил в колледж, я стал работать на радио. And they basically let me do whatever I wanted to creatively. И мне разрешили делать все, что я хотел там. Вот в творческом плане, что хочешь, то и делай. Of course, I was working overnights, and no one was really listening. Дело в том, что работал я по ночам все спали, никто ничего не слушал. But it gave me a chance to play, get creative, and just have fun. Но мне эта работа давала возможность поиграть и получить удовольствие. And I thought, this is great, this is just what I want, but there was no money. И я подумал, ой, ну вот это же класс, вот это то, чего я хочу. Одна только проблема, денег это никаких не давало. If I was going to make money in radio, I needed to work at a much bigger station. Потому что для того, чтобы заработать все-таки деньги на радио, мне нужно было работать в гораздо больше, на гораздо больше радиостанций. And so when I graduated from college, I finally got that job at a major market radio station. И вот, когда я закончил институт, я как раз и получила работу на очень большой радиостанции. And that was fun for about a year. И примерно год получал на этой работе полное удовольствие. Because in a big radio station, I was no longer in creative control.
Потому что это была большая радиостанция, и я уже не держал как бы контроль в своих руках. Somebody else decided what I could say, when I could say it, how I could say it. Кто-то другой уже решал, что мне говорить, когда мне говорить и как мне говорить. So suddenly this dream job became something of a prison. И вдруг вот внезапно получилось так, что вот эта работа, о которой я так мечтал, стала для меня тюрьмой. It was very depressing. И она меня просто подавляла. And that was my first professional experience of feeling like I was beginning to die inside. И вот я после института, и мое первое вот такое ощущение, чувство уже как профессионала на радио, что я помру на этом радио, и все. It became very stressful and there was no creative outlet. У меня просто начался стресс, и никакого вообще креатива там не было, и ценности творческой никакой в этой работе не было. And I would guess that if you're a person who's unhappy with their career, И я думаю так, что если вот кто-то из вас вот где-то работает и не очень счастлив на своей работе, that something about that job prevents you from really playing full out as who you are. то, наверное, что-то на этой работе не дает вам развернуться и стать тем, кем вы на самом деле являетесь. And if, like I believe, we're here to live our lives and play a big game, А поскольку я верю, что мы находимся на этой земле для того, чтобы прожить эту жизнь и сыграть в ней по-крупному, we spend the majority of our day suppressing that. А при этом мы большую часть своих дней проводим, всячески подавляя вот эту свою крупную игру, We're going to be unhappy, то счастья мы не будем испытывать в этом случае. and we're going to be stressed, Мы будем под постоянным стрессом. and then that's going to permeate all the other aspects of our lives. И вот эти ощущения негативные, они заполнят, пропитают всю нашу жизнь. And that's what was happening to me. And so I finally realized at some point I needed to get out of radio. Вот так происходило со мной, и в какой-то момент я понял, что мне с этого радио надо убираться подальше. So I was looking for a new outlet for myself, something else creative. И тогда я стал искать что-то другое, что-то более творческое для себя. Now this was in the early 1990s, Это было в начале 90-х. and computers were just starting to get equipped with sound cards. Вот тогда как раз только начали появляться компьютеры, только там звук на них начали записывать. And this whole idea of multimedia was being born. И вот тогда появилась вот эта идея мультимедийности. And there was a small company where I lived that was looking for somebody to create these multimedia applications. И вот там, где я жил, как раз была маленькая такая компания, которая искала кого-то, кто и создаст для них вот эти мультимедийные всякие приложения. And I thought, great, I've always wanted to get into computers, and Я this is my подумал, chance. замечательно, я всю жизнь только и мечтала об этих компьютерах, вот мой шанс. This guy recognized my abilities and my creative spirit, and he thought, this is exactly for you. Владелец компании как раз посмотрел мою квалификацию, мои способности, и сказал, ну вот эта работа как раз для тебя. The problem was, is although they had lots of great ideas, Но проблема была в том, что хотя у этой компании была масса прекрасных идей, and I was able to create a lot of really cool things, и я действительно был способен создать для них массу прекрасных вещей, the company never did anything with them. компания никогда ничего с этими самыми вещами не делала. There really wasn't a good marketing ability, and nothing got sold. У них не было способности маркетировать все это дело, ничего не продавалось. So my work really never got out there. Поэтому я работал, но плоды моей работы никто никогда не увидел. So again, I felt like I really wasn't expressing myself. И опять я почувствовал себя, что я себя никак не выражаю на этой работе. I was doing things I enjoyed, but it wasn't having any kind of impact. То есть я делал то, что я любил, да, но никакого значения ни для кого эта работа не имела. You know, part of the pleasure of expressing who we are is getting some sort of positive feedback. Дело в том, что, вы знаете, часть самовыражения заключается в том, что ты получаешь какой-то позитивный отклик. It's not just about ego, it's just about an exchange of energy, an exchange of Вопрос value. здесь не в эго, это вопрос в обмене энергии.